Тема, которую я хочу затронуть сейчас, очень важна, и она очень назрела. Я думаю, что в ходе предыдущих лекций многим уже не терпелось услышать, в конце концов, что же происходило в самом Крыму, а не только на его южном берегу и на оконечностях. Не только под влиянием эллинов. Мы рассмотрели тему тавров, хотя к ней еще вернемся немножко и заденем. Но, конечно, одна из самых сложных, спорных тем, которая касается не только Крыма, но, в общем-то, всей Евразии, это скифы. Можно сказать, что где-то до конца XIX века, начала XX, в мировой историографии скифы рассматривались преимущественно как тюркская общность. Почему? Потому что слово «тюрки» возникает позже, чем слово «скифы». И первоначально оно относится к очень конкретному союзу племен, к тюркскому каганату, который существовал позже. И, можно сказать, в известной степени полуслучайно сейчас именно это слово «тюрк» распространяется на все народы или все языки, которые относятся к тюркской группе языков. То есть в ту эпоху, когда этот язык возникал, или протоязык, когда возникала эта общность, то слово «тюрк» не было универсальным. Слово «тюрк» не было универсальным. Это сложилось практически где-то уже в конце 19-го, начале 20 века, потому что европейская наука, ориенталистика, и российская в том числе, она была больше знакома с османским языком, или, как говорят, турецким, хотя тут тоже есть тонкости, о которых позже. Для простоты будем считать его турецким, поскольку по-русски, и в других европейских языках это звучит как тюрк, то в последующем все языки этой группы и все народы, которые говорят на этих языках, стали относиться в языковой лингвистической классификации к тюркским языкам. Но в эпоху своего появления далеко не каждый там носил имя тюрк, не каждый род, не каждое племя, не каждый язык и так далее. Поэтому, когда я говорю о скифах как тюркской общности, я имею в виду современную терминологию, я не имею в виду, что они в V веке до нашей эры или в III веке до нашей эры назывались тюрками. Либо сами, либо кто-то их со стороны так называл. Но дело в том, что слово «скифы» очень неудачное. Точно так же, как и тавры, слово «скифы» или в некоторых других транскрипциях «скиты», «искиты» и так далее, это не родное слово для самих скифов. Они себя так не называли, и это достаточно хорошо известно. Поэтому само слово «скифы» всячески обсуждалось. Оно употребляется в греческих источниках или в эллинских, скорее, в которых тоже интерпретации этому слову нет. И я, в общем-то, эллинов понимаю, потому что для них все за пределом, где-то они еще смирились с римлянами. Особенно после того, как римляне, собственно говоря, их завоевали, ассимилировали в значительной степени. Но все остальные, так как для римлян, так и для эллинов, были варвары. И поэтому, учитывая вообще отношения в те времена между эллинами, которые считали себя центром вселенной, центром цивилизации, а все остальное окраиной, то это неудивительно, что их не очень-то интересовало эти варвары, и они их интересовали в сугубо прагматическом смысле. Могут напасть, не могут напасть. Можно торговать, не можно торговать. Представляет угрозу, не представляет угрозы. Можно с ними о чем-то договориться, на их территории высадиться, иметь какой-то профит, выгоду. Хорошо. Нет. Внутреннее наблюдение за жизнью, культурой, они были, опять-таки, имели прикладной характер и внутреннего интереса у массы эллинов особо не вызывали, но такой этноцентризм или этноэгоизм, он, в общем-то, характерен многим народам по сей день. Потому что если люди достаточно плохо знают свою историю, культуру, язык, особенности, традиции и всякое такое, то что от людей требуют, чтобы они знали культуру, язык, историю и всякое такое своих соседей? Это далеко и сейчас не частое явление.
Поэтому, в общем, для тех времен это тоже не очень удивительно. Тем более, что многие источники, историки эллинские, которые пишут о скифах, с ними вживую дела не имели. Они судили по пересказам, по чьим-то рассказам, по тем, кто соприкасался со скифами и так далее. Но это не означает, что со скифами не имели вживую дело эллины. Они как раз имели. Херсонеситы, боспорийцы, или как там угодно их называете, боспорцы, они прожили со скифами несколько сот лет бок о бок и даже в пересечении друг с другом. И более того, вот эти уже крымские первоначальные эллины, они, собственно говоря, сливались с частью тавров, с частью скифов и образовывали новые этнические общности с новой культурой, новой идентичностью, новыми политическими единицами. Вообще тема скифов и тема крымских кочевников, которая возникает, собственно говоря, с момента, когда крымская история становится писаной, там 5-6 век до нашей эры, она требует более широкого рассмотрения. Не только применительно к Крыму, а к кочевой скотоводческой культуре в рамках Евразии в целом. Потому что Крым – это, в рамках вот этого феномена, это один из закутков, один из маленьких фрагментов. И совершенно невозможно понять, что же происходило в Крыму вообще и с кочевниками в Крыму в частности, если забыть о том, что это на самом деле евразийский процесс. В свою очередь, для того, чтобы понять, что происходило в рамках евразийских степей, а это от Байкала до Карпат и даже за Карпатами до нынешней Венгрии, невозможно это понять, если не сопоставить две цивилизации – земледельческую и скотоводческую. Вернее, будет так. Мясной бутик «Алем». Выбирать самое лучшее для своих родных. Земледельцы тоже бывают скотоводами. Но поэтому держат там корову, козу, там, я не знаю, у кого что, осла. Поэтому грань не идет по линии скотоводческая и земледельческая цивилизация. Она идет условно оседло-земледельческая и кочевая скотоводческая, хотя и это название не совсем точное, но это будет понятно из следующего рассказа, и не совсем главное это. На что нужно обратить внимание? Дело в том, что мы в 21 веке, практически весь мир, живет в условиях победившей цивилизации земледельцев. Не все об этом задумываются, но остатки скотоводческой кочевой цивилизации существуют в виде реликтов совсем не главных сюжетов, ни экономических, ни культурных. Там кое-где в Сахаре, кое-где в Кызылкумах, кое-где в Монголии. Если говорить о больших масштабах. Там есть в Кении народ Масаи, известный скотоводческий, но он принципиально отличается, их уклад, от того, что было в Евразии, не только потому, что они там темнокожие, африканцы, всякое такое. Самое главное, что у них нет и не было лошадей. Наверное, как сейчас в любой стране лошадей можно найти, но в традиционный уклад это не вошло. И поэтому именно лошадь и ее возможности сыграли огромную роль в становлении кочевой скотоводческой цивилизации. Но тут я сам себя пресекаю, прикусываю язык. Дело в том, что раз мы живем в условиях земледельческой цивилизации, победившей земледельческой цивилизации, то, как говорят, историю пишут победители. Поэтому истории про скотоводов и про кочевую цивилизацию тоже пишут представители земледельцев. Не важно, что этот человек родился в городе, не важно, что он там того же плуга, допустим, или засеянного поля в глаза не видел. Они, в том числе и в каком-то смысле и мы, являемся потомками тех людей, земледельцев, которые в свое время победили и свели на нет кочевую цивилизацию. Благодаря этому про кочевую, во-первых, кочевой цивилизации практически до последнего времени не было интереса. И этот интерес, во-вторых, объяснялся тем, что, какая цивилизация, о чем вы говорите? Ходили там по пустыне со стадами, что-то там где-то песни какие-то пели, одна палка, два... Да, елки-палки, вот дело наше, вот у нас там засеянное поле, хлеборобы, колосицы, мы там тоже ходим на балалайке или там на чем-то песни, или там на волынке играем, вот это класс. Вот эта цивилизация, вот эта культура. Потом эти кочевники родины не знали, они там бродят себе в непонятном направлении, да? А вот у нас, вот она деревня, вот он дом родной. Там, вот даже моя деревня, вот мой дом родной.
Или вот у нас тут город, и вот мы там все, да? Дальше. Значит, раз настолько всего этого не было, то, собственно, и изучать нечего. Собственно, и учиться нечему, и нечего на это силы тратить. Но это не просто заблуждение. Если бы это было заблуждением, это было бы полбеды. Это сознательное искажение, это фальсификация. Начнем вообще с выражения кочевничества. Кочевать, менять место жительства, да? В чем, так сказать, земледельцы видят свое преимущество, вот что мы оседлые, а они кочевники. Я, честно говоря, в этом не вижу никакого преимущества, но допустим оно. А теперь давайте разберемся в фактах. Никого более кочевого, чем земледельцы, на свете не было. Потому что, если брать Евразию, то, собственно говоря, кочевья скотоводов, они вот и ограничиваются этим огромным пространством от Байкала до Венгрии. Но вот именно им-то и ограничивался. Однако же земледельческие очаги, которые возникли сначала в Египте, в Месопотамии, на Ближнем Востоке, в районе так называемого плодородного полумесяца, то есть Сирии, Ирака, Ливана, Израиля, Иордании, Китай, они же распространились по всему миру. Более того, они распространились не только в рамках там ближайших регионов, они переселились на другие континенты. Где вы видели таких кочевников, скифов, половцев, которые бы миллионами переплывали океан и заселяли другие континенты, сводя в значительной части на нет местное население? Кстати, к вопросу об агрессивности кочевников. Вот они жгли, рушили. Никто столько не сжег и не разрушил, как земледельцы. Причем это по необходимости делалось с самого начала. То есть, когда за пределами вот этих жарких, обводненных стран, где в первую очередь развивалась там пшеница и так далее, когда пошли там леса, лесостепи и так далее, какой основной способ земледелия был? Подсечно-огневое. Срубаем лес, довольно большой участок, сжигаем его на корню. И через некоторое время переезжаем туда, потому что на том месте, где стояла наша деревня, где мы что-то сеяли, оно уже плохо растет. Земля истощена, растительность выкорчевана, сожжена. Вместо изначальной там природной тайги растут какие-то перелески новых деревьев, и никогда эта тайга снова не восстановится. Мы вырубаем новую делянку, потом новую делянку, потом новую делянку, и за 1000 лет мы сжигаем там и сносим на нет. Ну, вся Европа такая, за исключением там каких-то отдельных лесов в Альпах там, или еще где-нибудь там в Татрах. В значительной степени европейская часть России такая, в значительной степени это происходит уже теперь и в Сибири и так далее. Поэтому такого врага природы и такого кочевника, как земледельцы, еще поискать. Все эти слезы о родном дубе или березе, там, или елке, от которой отойти не могу, они до поры до времени, пока, значит, не появилась необходимость или желание, или возможность переселиться на какую-то другую территорию, которую тоже можно распахать, тоже можно истощить, ну а потом новые слезы, новый поход. И поразительным образом в земледельческой, так сказать, парадигме идеологической сочетаются две вещи. С одной стороны, мы оседлые, мы очень любим свою родину, вот нам наш косогор очень нравится, а с другой стороны, мы осваиваем, присваиваем. Почему осваиваем? Присваиваем. Огромные пространства, которые очень часто не пустые, на которых живут, но если не кочевники, с кочевниками пришлось долго довольно возиться, охотники и собиратели, и только потому, что они не сажают там рожь или проса или еще что-нибудь, или ячмень, они плохие, они там охотятся за оленями, там, за кабанами, за кем-то, за медведями, а мы хорошие, мы это все срезаем на нет и сажаем рожь, пшеницу, которую сами же и едим. При этом подрывая и экологию, и кормовую базу, и средства обитания страны для тех народов, которые до земледельцев здесь жили там 1000 лет. Пришли сюда, по крайней мере, поселились за 1000 лет. Поэтому, если вы не просто поддаваться, так сказать, на земледельческую агитацию, а посмотреть, что в результате нее появилось, и в результате нее появились большие проблемы. Но есть такой автор, интересный очень, он стал в последние десятилетия популярен, Даймонд Джаред. У него есть специальная статья на тему, которая называется так, что агрикультура как основная ошибка человечества. Но в свое время общество охотников, собирателей
ну, в силу разных причин, об этом мы говорили, полуслучайно, полузакономерно, освоили растениеводство, то есть нашли некоторые культуры, которые можно сажать и получать большой урожай. Это дало довольно большой рост еды, что как бы понравилось. В свою очередь это дало прирост населения, но потом пошел раскручивающийся маховик. То есть, чем больше еды, тем больше людей, чем больше людей, тем больше нужно еды. Пришли к тому, что сейчас на планете 8 миллиардов людей, угроза тотального голода, угроза полного исчезновения нормальной окружающей среды. Посмотрите на карту лесов мира. Остались более-менее серьезные участки в районе тропической Африки, экваториальной и тропической экваториальной, и то же самое экваториальной Южной Америки, Амазония. Причем с точки зрения интересов человечества в целом, их называют легкими планеты. То есть это основное, по сути говоря, два региона, которые обогащают воздух кислородом. Их срезать, 10 лет работы, а то и меньше. Но что будет потом? И это, слушайте, это сделали не кочевники, не скотоводы, это сделали земледельцы. И продолжают делать, несмотря на то, что как бы последствия очевидны. Теперь, если мы понимаем, что, условно говоря, земледельческая пропаганда, она пропаганда все-таки, а не правда жизни, то тогда можно иначе взглянуть и на кочевников-скотоводов. А на самом деле они были такие дикие, беспутные, там, самонедостаточные, агрессивные, которым нужно всех было грабить, хватать, потому что ни толку не хватало, ни экономики не хватало, там нечего говорить о культуре, там нечего. И что они никак ни на что не повлияли, а вот земледельцы такие яркие, все блестящие, все в мишуре. Сейчас мы посмотрим повнимательнее, будет все понятно.